вот так я снимаю таймлапсики. Снимаю рассвет. Слабый. Мы с Матвеем все-таки хотим, с Матюхой все-таки хотим найти тот момент, те 10 секунд, когда он включает оборудование и все надувается. Дорогие подписчики, дальше будут проблемы со звуком, ветер, извините, ничего не смог сделать, но хочется поделиться контентом, поэтому кто к этому относится очень трепетно, не смотрите дальше. Я хочу снять самого смелого мальчика в Египте, который сейчас будет купаться в бассейн, который там вода ледянющая. Хочу
Ну, минус не может, потому что при 0 градусов вода замерзает. Значит, она может быть только плюсовая. Но она может быть плюс 5. Но я думаю, что она где-то градусов 15. Даже 15 градусов это будет жидкач. Когда на улице 27, а вода 15, это невозможно будет влезть. Так, друзья, Матвей меня привел к бассейну. Возле бассейна ни одного отдыхающего. Матвей говорит, как круто, а мне кажется, что это не круто. Что будет очень холодная вода. Как по мне, так, по-моему, лучше в море пойти. Ну давай, я посмотрю, как ты зайдешь. Ты новичка! Матвей меня в бассейн. Я не знаю, интересно, сколько градусов здесь, но немного. Я думаю, до 20. А может... Давай, Матвей, я слежу за тобой под водой. Он же сам хочет, его никто не заставляет, наоборот, хочет. Давай, плыви ко мне, давай, плыви на меня, все, сына. Долго не будем, давай, а то ж... Раз, два, Матвей самый сильный, давай, погнали. О, молодец. Не уплывать? О, ничего, молодец, Матвей, я тобой поражен, как ты это. А вон там... Ну мы же из Беларуси, сынок, мы же с тобой любим холодную водичку. А вот пошли проплывем под этим. Хочешь? Держись за меня. Мы сейчас сделаем экскурсию по местным пещерам. Дядя Халигали и Матвей Митько. Это еще это, где она идет вниз, а не вот идет вперед. Где холодно, как... О, а здесь можно делать... Вот, Да. Сейчас, подожди. Слышь, как это? О, а здесь... Наверное, когда лето здесь все работает. Так, все-таки уже как-никак ноябрь месяц. Ну, красиво, красиво. Мы ничего не нарушаем, потому что ограждений в бассейне нет. Просто никто из здравомыслящих людей посиди, ты не замерз, ты. Джигит. Не, ну это хорошо, хоть чуть-чуть закроешься. О, там еще пещера есть одна. И вон, да. Смотрите, какой здесь... Нет, а еще есть не ресепшн пещера. Еще есть еще просто. А есть туда, да. Давай. А вон голубь, директор ресторана. Вон сидит. В самом конце барной стойки, смотри. Вон голубь. Видишь? Все, пошли, пошли. Даже вот... я даже под воду ныряю, и мне все равно холодно. Давай. А занырни, Матвей, занырни по красоте. На старт, внимание, марш. Стоп, я боюсь. На старт. Ко мне плыви, да, под водой? На старт, внимание, марш. Молодец, Матвей, молодец. А ты попробуй. А я вообще конкретно, держи камеру под водой на меня, да? Под водой. Окей. На меня направляй. Окей. Куда мне? Вот сюда нырнуть? Куда нырнуть? Вот туда. Или вот туда? Вот туда. Куда? Туда. Туда, давай. Ты только вот... Я знаю, а тут есть широкий угол. Так это сейчас самый широкий. Не надо. Мне не кажется. Ну не надо. Ну ладно, давай. Давай, я готов туда. Хочешь? Ого. Снимай? Да. Сейчас я к тебе. Холодрига.
Но я уже чуть-чуть привык. Давай, Давай, поехали в пещеру. давай. Держись за шею. Поехали, пещерный экспресс. О, я тут стою. Сейчас выключи. Кстати, а смотри, ты видел, что сегодня здесь поставили какие-то зомби? Давай вот так включим. А мы сейчас... А туда нету прохода? Там есть. Так, ребята, здесь мы все уже исследовали. Матвей говорит, пошли в пещеру, в грот. Вот. Вот. Ух ты, здесь глубоковато так. Достаточно. А, я понял. Что-то... А где-то ты видел это? Так, здесь какой-то спуск для пингвинов. Или для кого? Так, где-то видел пещеру. Вот, вот. Где? Здесь. А, вот. Давай. Давай. О, вот Нет. этот мост мне так нравится. Не, ночью больше. Он светится. Тебе нравится ночью больше? Ну, мне и ночью, и днем нравится. Фу. Так, я еще держусь на ногах. Все, ребята, проходим под скучным мостом и прямо попадаем в грот. Наверное, когда Да. здесь лето и 40 градусов очень жарко, да? Вот, да. У-ху-ху! Давай вот так. Пошли туда. Там глубоковато. Папа! Не гони, не гони. Папа, нет, нет, пап. Папа! Что? Ничего страшного, я сейчас выпал. Давай, так, давай, давай, давай. Все, я стою. Пошли по краю. Единственные, мы с Матвеем единственные посетители бассейна сегодня. Исследователи. Ну как это, мы приехали на отдых и ни разу в басике не покупаться. Вот мама с Мироном очканули, а Матвей молодец. Причем это его идея была. О, заходим, ребята, в грот. Вот он, грот. Пещера. Так камень вообще. Ой, нет, теперь подожди, опять здесь как-то глубже становится. Держись вот так за это, поплыли вот так. А там ты перехватишь. Есть там, можно схватиться. Вот здесь глубоковато. Да, я сейчас до лестницы дойду, доплыву. Пошли на солнышко греться, сынок. Пошли. А что ты хочешь? Стефа, давай попробуем детский бассейн. Вот здесь можно пить. Здесь можно перейти, все. Ну и что? Зато, может, вода прогрелась. Подожди. Ну так, более-менее теплый. Давай, сына. Let's go. Ножку ставь одну вот вниз, да. Вот, правильно, молодец. Все. Только не прыгай, потому что здесь реально не глубоко. Становись сюда, на кромку. Оба. О. Класс. Ну, более-менее, да, здесь теплее чуть-чуть. Да, очень здесь. Да, для вообще киндеров маленьких. Агу-агу. И как мужчина я кое-что скажу. Что? Где мама? Неугомонный Мэтт. Что ты издеваешься? Холодно, а ты издеваешь. Ну, молодец. Матвей берет меня на слободу. Что ты сидишь, пап? Что ты сикаешь тут это? Там кто-то сошел. Да, кто-то плавает. И вон мальчик тоже. Я говорю, ты думаешь, мне слабо нырнуть? Ты думаешь, мне слабо нырнуть?
Вообще не слабо, смотри, сына. О, ну со второго раза более-менее терпимо, кстати. Давай. Со второго раза более-менее терпимо, да? Ты же умеешь плавать, задрать штану. Мы с тобой столько занимались. В бассейны. Ну, по крайней мере, наш ты бассейн переплываешь много раз, да? Давай, плыви туда, обратно. Чак. Я аплодирую вам стоя, Матвей Митько. Вы смелый парень. Какие тут газончики. Вот. Цветочки всякие. Не забудьте разных цветов. Ну, люди крутят. А еще по всему отелю разносится запах базилика. Тут целые кусты базиликовые растут. Ты иди первый, я буду второй. Ништяк. Ребят, я вот сел и думаю, что мне так вкусненько пахнет. А прикиньте, это базилик так растет. Целые кусты заросли базилика. О май гад. Вот так поливают газончики тут. Автоматический полив. Такие форсуночки из земли. Раз под давлением выскакивают. Ну, нам в Беларуси не обязательно такое. Делаем покатушки в супер красивом лифте. Уху, let's go. Что там такой уже не быстрый. Папа, только, пожалуйста, можешь не резко не двигаться? Я не резко не двигаюсь, вообще не двигаюсь. А назад пойдем пешком, правильно? Будем двигаться. Пап, не стоит тут! Не бойся ты. Так Матвей переживает, что папа толстяк. Папа! Классно ты снимаешь ночью, ничего не скажешь. Друзья, мы идем на ужин, сегодня пятница, осталось буквально суббота и воскресенье вечером мы уезжаем. Сегодня ветреный день. Восточный ужин. Ориентал ужин. Хорошо. Да, это номера такие. Ой, там было окно, было открыто, а там через них ничего не видно, мы решили заглянуть, посмотреть, там какой-то Я мужик, тебя боюсь. а там какой-то мужик стоит, это самый, что-то с пола поднимает. Я- А что номера пустые, мне кажется, там больше было. Смотри, издалека можно подумать, что отель горит. Но это всего лишь жарят гриль. Они уже не первый раз. Вообще жизнь, да? Мы так за неделю ни разу не записались. Ни в какой а-ля карт ресторан. Да, блин. нафиг надо. Вот по номерам посмотрите, заполняемость этого корпуса. Ну, где-то 50%, наверное. Ну, так, в среднем по отелю. Не сказать, что будет отель пустой, но и не забитый, как все говорят. Всем всего хватает. Целый восточный базар. Что-то готовят на гриле. Осли. Не, спасибо, брат. Очень хорошая заметка. Вот я один раз отблагодарил
мистера, который делает макароны. И он каждый раз сейчас мне делает самые крутые макароны. Он старается вообще очень-очень. И Мирону делает пиццу. И все, сейчас мама придет и будем У кушать. меня пиццу не делаешь, что ты врешь. Делает он пиццу специально для нас, даже базилик добавляет, оливковое масло. Забыл. Уже несколько дней использую у себя в комнате такой ночничок. Вот мне вот не нравится, это высокий свет. А я вот такой ночничок взял, шапочку. Здесь у меня фонарик ледовский. Вот так раз. И все видно. И не ярко. Мои тона, как я люблю. Вот так всегда. На самом интересном месте.